Всем, ребятки, привет! С вами Крутой. Короче, ребят, я решил снять видео про... как отходит. Сегодня я решил снять видео про вот это. Ну, вот это мы играли... Сейчас я вам покажу. Про хотел. Ну, про отель. А перед началом ролика я хотел вам сказать подписаться и поставить лайк. Ну что ж, если вы это все сделали, мы продолжаем. Так, ребятки, заходим. Понятно. Так. А где я же ежик ходил? А, ты с меня решит. Понятно. Так. Короче, ребята, вернусь уже, когда... когда мы уже будем ехать. Куда мы поехали? Так, поехали. Куда поехали? Наконец-то. О, мы в лесу. Сегодня вы и ваши друзья прекрасно проведете время, даже я не знаю, потому что оно уже. Следите за полезными предметами в лесу. Ага, мы в лесу. Фига себе. Чего ты ждешь? Это будет ночь, прежде чем ты узнаешь. Да я понял. Что это? Так, нам надо что-то полезное в лесу найти. То, что это лес. Это лес. Так. Ну и как в 99 ночей в лесу. А я не пойму, что нам надо брать. Что уже кто-то нашел? Короче, ребята, я буду так стоять, потому что у меня интернет завис. Да мы сидим на фиг. Блин, ну а что нам найти надо? Я ничего не понял. Когда в палатке был. В домике, так сказать. Да, и лес. Конечно, большой лес. Большой, так сказать, лес. Может, тут надо что-то найти? О, да. Тут топор. Ну, молоток. Вот это надо подобрать, да? Походу, да. Наверное. Что тут надо, я не пойму. О, все, ночь. Ночь приближается. Это все как в 99 ночей в лесу. Ой. Так, ночь началась. Сядьте, расслабьтесь и расскажите историю у костра. Окей. Сколько уже минут? 5 минут. Почти нифига себе. Так. Все-таки я пойду в палаточку. Ага.
палатку. Подумай. Да это все как 99 ночей в лесу. Только они по-другому сделали. Они все по-другому сделали. Все по-другому. Все по-другому, скажем так. Мы еще им потеряем. Что это было? Не знаю. Что-то было. Так. Начинает идти дождь. Вернитесь в палатки или ищите убежище в другом месте. Так вы потерялись, алло. Ё-моё, первая минута уже сдохнуть. Вофи. Надо было мне все-таки в палатке сидеть, я ничего не вижу. Ни хрена. Блин. О, я вижу палатку. Я вижу палатку. Я вижу палатку. Я вижу палатку. Давай, я. О. Что за... Что я урон получил? Ай, ухо. Поехали. Так еще и волки. Еще... О, баран заспавнился. Да. Такое себе дело. Такое себе. 7 минут. Такое себе. Такое себе. Солнце поднимается. Ох, наконец-то. Алло, дождь еще не закончился. Кстати, 91 ночей в лесу солнце не говорит, только говорит, ночь приближается. Ага. О нет, она из палаток рухнула. О, а что это так? А что это так? Вы не можете уместиться в одной палатке, вам нужно укрыться в пещере сегодня вечером. Получается, вот туда, далеко. Нам надо укрыться в пещере. Так. Ну-ка, за ними идем сегодня. Получается, нам сегодня вечером мы укрымся где-то тут. Получается. Привет, я... Чё? Фига себе. Привет, я смотрите парка Дэниел. Мы считаем, что медведь убивает оленей в палаточных палатках. Олень? Нифига себе. Мы планируем установить все эти медвежьи ловушки к ночи. Будьте осторожны, с ними вы будете в безопасности. Даже я уже ничего не знаю. Короче, покупаем и ставим, наверное, весь в лес. Чтоб медведи сдохли, блин. Ладно. Так. Я хочу взять. Нифига себе. Так. Нам надо... Короче, нам надо в пещере укрыться, а я в палатку помещусь. Так, ну-ка, давайте проверим. Может, там переночую? Так тут можно в палатке жить. Да. Какое-то дерево растет. Да. Получается, там, где стоят, они... Не получается, они будут... О, кто-то баг активировал. Походу, этот баг EDS2. О, все, нам хана. Ночь приближается. Все, в пещеру идем. Ночь приближается. Ё-моё. Ё-моё. Да, опять этот дождь пошел. Не видно, где мы. Вы решили остаться в пещере. Сегодня вечером в одной палатке недостаточно мест. И сегодня еще одна грозовая ночь. Да. Короче, напишу я EDS2 и
И потанцую. Дальше что делать? Все, потанцую чуть-чуть. Заодно вы понимаете, что забыли корзину для пикника в кемпинге. Мы должны послать кого-то или собрать команду, чтобы вернуть корзину для пикника. Ага, понял. Куда ты пошел? Ой. Куда ты пошел? Да, эти девочки танцуют себе спокойненько. Гейм 2. Понятненько тогда. Так. Да. О, вот эти двое, что ли? А, корзина вернулась. Угу. Ох, пошел. Теперь нужно насладиться вкусными сэндвичами. Ага. О боже, что происходит? Ням-ням. Ням-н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 ям. Да. Сколько мы есть будем? Всю ночь? Короче, наелся. Каждый желудок, куда... Я не знаю, пока вы не узнаете, что один сет... Ёб твою мать. Что? О, как? О, повезло. О, повезло. Так. О, что? Буря привела к тому, что вход в пещеру рухнул. Нам нужно найти новый выход. А где нам найти его? Вы что, прикалываетесь? Где нам войти надо? А во. И куда? Вот он сюда. Ой. Ё-моё. Да пошел. О. Фу, я как раз вот сюда пошел. Ой. Ой-ой-ой. Что нам делать? Сдохнем так. А, можно прыгать. Так, что там? Я что-то видел. Так. Блин, так не мешаете, а? О, подкур. Дождь вызывает затопление пещеры. Ой, легко тут. И долбануться главное. Что за подстава, а? Что за подстава? Что за подстава? Я не понял. Ой, блин. Ё-моё. И что нам делать? Выход. Кто-то уже сдох. Ура, я первый прошел. Теперь выйти не могу. Все. Блин, девочки. Боже, как белое все светится. Да. Солнце поднимается. Мы тут... Все, можем тапаться туда. Мы сейчас сами тэпнемся. Да, тэпаемся. Да, эта походная поездка превратилась в катастрофу.
катастрофу. Понял. Кажется, ты можешь стать атакуй только ночью. Да. Спасительная команда прибудет завтра утром. Вам нужно просто выжить еще одну ночь. И где мы сделал? Что? Так, ну-ка, где мой там телефон? Понятно, я телефон потерял. Интересно, где мы будем переждать ночь? И где, и что, и когда? Да, короче, нам надо тут, походу, ждать ночь. Так. Что-то видео довольно очень много идет. 16 минут довольно нифига себе. Да, что завтра утром? Что не сегодня, а? Да. Короче, ребята, вернусь уже, когда будет уже наступать ночь. Короче, ребята, уже ночь приближается. Это надо всего лишь подождать хоть одну ночку. Нет. Только не в костер. Мы должны в палатке пережить. А не в костру. Не в костре, кстати. Костер запалили. Запалили костер. Меня даже пропустили. Походу, волки начинают спавниться. Походу, да, волки начинают спавниться. Теперь от этого отеля я теперь всю ночь не спал. Спасибо. Ёб твою мать. Что? Нет! Что тебя метеоритом был? Да. Ищите теперь меня. Ну чё меня, а? Чё никакого татуова? Я тебя не заметил, ну ладно. Так, сейчас я тебе скажу. Где там нахожусь? Я сдохну. Получается все. Поиграли. Ну и все, мы уже почти до конца прошли. Надеюсь, вам это понравился ролик. Всем спасибо за просмотр. С вами, как всегда, был Крутой. И помните, обязательно мы увидимся. Всем пока.